Брат, смотри, мне не нужно вот это вот. Я к нему на прием как бы не записываюсь, он для меня не шейх. А начинающий студент, который наломал дров огромных с кровью мусульман и с учеными мусульман. Если хочет, пусть мне напишет, вот мой телеграм. Пусть мне напишет, мне не надо ничего организовывать, какие-то разговоры. Он предложил там к Худайфе пойти. Пожалуйста, вот хоть сейчас, пусть мне пишет и дальнейшие шаги я с ним обсуждаю. Мне не нужны посредники. Нет, нет, до свидания. То есть. Бисмилляхи рахмани рахим, братья. Баракаллаху фикум. Это скриншот, который я вам отправил. Это скриншот, вот, который я разговаривал, написал с называемый Абу Исмаил Ар-Руси, который считает себя даи, который считает себя студентом талибуль ильма. Как вы знаете, уже он давно начал клевету насчет меня, начал говорить вранье, слишком большое вранье насчет меня. А все люди знали, оказывается, я точно не знал и не занимался вот насчет его клевету, ответить на его. Потому что, честно говоря, я не знал Абу Исмаил Ар-Руси, что он занимается, и меня вот это неинтересно было. Ну, после того, как меня отправили, вот, братья, что он занимается вот таким клеветом, и он большие вранье насчет меня говорит, я по-хорошему, как студент Ахли Сунна, как талибуль ильм Ахли Сунна, написал и хотел разговаривать онлайн, хотел разговаривать вот прямой. Звоню и несколько раз говорю ему, что звони мне, чтобы мы разговаривали. Я ему написал все вопросы, все претензии, которые у тебя есть, все информации, которые тебе некоторые люди дали, которые, вот люди, которые, может быть, ненавидят меня, да, может быть, у них есть проблема, может быть, они занимаются фитной, да, у него такие информации есть. Вот эта информация, я говорю ему, все информация, которую тебе дали насчет меня, это вранье. Давай разговариваем. Я на все твои вопросы, претензии, все вот информация, которую тебе дали, я отвечу. Я готов. Давай прямой. Звоним, разговариваем. Ну, по-арабски, потому что у меня, как знаете, вот, русский тоже вот, проблема. По-арабски разговариваем. Оказывается, он, субханаллах, такой высокомерный, такой джахиль, что он даже не слышит хорошие вот мои слова, даже не читает по-хорошему, как разговариваю. Адл, инсаф. Вообще нет у него. И еще начинает клевету прямо ко мне вот. Ну, после этого, баракаллаху фикум, я братьям сказал, кто он, чем он занимается. Я тоже начал собрать информацию. Оказывается, он, субханаллах, оказывается, как он показывает, что он слишком чистый. Нет, не чистый. Оказывается, у него есть большие проблемы. Оказывается, он работает вот некоторым структурам. Оказывается, они приказывают его, чтобы он занимался клеветой. Не только вот насчет меня, другие студентам. Оказывается, он занимается фитной между всеми вот студентам из Таджикистана, из Кавказа, русским студентам Ахли Сунна валь Джамаа. Оказывается, он, каждый студент Ахли Сунна, он делает такой клевету, говорит вранье и занимается такой фитной. Ну, у нас есть ответ, почему он так делает, кто ему приказывает, он где работает, почему он работает, как его заставили вот так делать. Альхамдулилlah, братья все это знают. И есть информация. И после этого, оказывается, у него есть проблема в акиде. И он говорит от имени шейх Абдуллах аль-Хулайфи. Ну, он вранье говорит от имени шейха Абдуллах аль-Хулайфи.
Кутуб Абдулла, книги Абдуллаха аль-Хулайфи есть, посмотрите в гугле, везде есть, можете скачать и читать. Вот я, например, все книги шейха, или вот многие книги шейха читал, у него есть сайт расми, и его акида насчет аль-удр биль-джахл, его акида насчет адир, его акида насчет аль-хукм бигайри ма анзаллах, его акида насчет вот аль-кубуриин, аш-шафаату, талабу шафаати мин аль-кубур. Ясно, все ясно. А он говорит другого от имени шейха Абдулла. Он распространяет ширка, и после этого говорит, вот это некоторый шейх говорил туда-сюда. Я ему написал, давай звони. Он хвастается, что он на прямой связи. Да, я говорю, звони шейх Абдуллах аль-Хулайфи. Пускай он слышит вот нас, я говорю, ты говоришь. И после этого он по закону Аллаха пускай поставит хукм между нами. Этого тоже не хочет. Он даже думает, вот это аль-джахиль аль-мутакаббир високомерие. Вот посмотрите, вот он, вот скриншот посмотрите. Хадис отправил, в этом хадисе, вот в конце хадиса написано, что хадис сахахахул Альбани. Он говорит, что ты читаешь муслимам Альбани. И такой, да, теме. Да, я говорю, да. Альбани я читаю муслимам. Альбани я говорю, рахимахуллах, ну у него есть ирджа. Оказывается, Абу Исмаиль Руси, который читает себя талибуль ильмам, не знает, что ирджа это не такфир. До такой уровень он джахиль, что он не знает, что ирджа это не такфир. Все ученые ахли сунна валь джамаа, все студенты, все, вот тот, кто занимается ильмом, знает, что если говоришь, что это ученый или этого студент, у него есть ошибки, у него есть ирджа. Ирджа это не такфир, братья. Баракаллаху фикум. Ирджа это не такфир. Ну, если он не знает, если не хочет знать, как мы будем объяснять ему? Он только занимается клеветой. Почему? Ну, я вам сказал, он этого хочет, и потому что у него есть такой приказ, и он вот занимается насчет этого, потому что, иншаллах, мы тоже занимаемся насчет его, и у нас есть информация насчет его акиды, насчет его клевету, и как он делает этого, почему так все есть. Если, вот, еще вам говорю, братья, я талибуль ильм, ахли сунна, я студент из ахли сунна. Шейх Ибн Таймия, рахималлах, сказал, «А'далу наси бин нас, архаму наси бин нас, ансафу наси бин нас, ахли сунна». Я призываю Абу Исмаиль ар-Руси к диспут со мной, муназара со мной, вот в моей группе или в его группе. Если у него будет адл, 5 минут он разговаривает, 5 минут я, и только худжой, не только просто разговор, да, высокомерный разговор, не, с худжой, книгой, далелом разговаривать будем, между нами будет муназара насчет его акиды, и его клевету. Я отвечу. Да, я сказал, мы принимаем, и наш акида как Абдуллах аль-Хулайфи. Абдуллах аль-Хулайфи, он говорит, что би'адам аль-удр биль-джахл, говорит, что джахл не будет удуром в ширку аль-акбар и куфру аль-акбар. Он поставит хукм на адиру мушрик. У него в сайте, у него в книге, у него саутият. Он разговаривает, это все есть. Насчет хукма, его акида. Вот все ясно, как ахли суннати валь джамаа. Ну, посмотрим. Посмотрим, принимает ли Абу Исмаиль ар-Руси
высокомерный, как называемый Абу Исмаиль Руси, высокомерный мискин, принимает ли муназара со мной? Валлахи, на каждый вопрос, претензию и на каждый его клевету я, инша Аллах, буду отвечать, и он должен тоже отвечать. И он должен тоже отвечать на меня. Ну, если вот не хочет по-хорошему, тоже мы начали вот разговаривать и ответить ему, потому что почему он занимается такими делами? Почему распространяется фитной? Он что думает? Только он может разговаривать, написать. Нет, нет, нет. Мы защищаем свою акиду, себя, и ответим на такие вот, как Абу Исмаиль Руси, Мискин, Мутакаббир, высокомерный. И, иншаллах, все, иншаллах, в ближайшее время все ясно будет. Баракаллаху фикум. أبو إسماعيل الروسي اتق الله. هذه المنشورات التي أنشرتها في الآوان الأخير وصلت إلي اليوم، والله هذا ظلم وعدم الإنصاف لحق طالب العلم. أنا درست سنين وأنا لست مع جماعة، بل أنا في مذهب أهل السنة والجماعة، قرآن والسنة بفهم سلف الأمة. هذه التهمة وأنت طالب العلم، التهمة والبهتان لا يناسبك يا أبو إسماعيل، لا يناسبك هذا. اتق الله، والله هذا ظلم عظيم. ماذا تريد؟ ماذا تريد من هذه المنشوراتك؟ تريد أن تفعل لي مشكلة؟ تريد أن تسد الدعوة؟ لا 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 لا، رفعت الأقلام وجفت الصحف. اتق الله فسنصبر وعند الله تجتمع الخصوم. هذا الشيخ الذي أنت تحبه وتتبعه وتنشر معلومات منه، شيخ الخليفي، أنا معه في التواصل. شيخ عبد الله الخليفي أنا أدرس منه، أنا بيني وبينه التواصل، أسأله، وعقيدتي مثل عقيدته، عقيدتي أنا مثل عقيدتي هذا عبد الله الخليفي، وأنا فهمت أنت كمن من تلاميذه وتسمعه وتنشر منه منشوراته. ولكن كيف أنت تتهم علي؟ وكيف هذه التهمة عظيمة؟ والله هذا بهتان عظيم، سبحانك هذا بهتان عظيم. اتق الله وتسمع هذه تمحو هذه المنشوراتك. اتق الله يا أبو إسماعيل، أنا ما أعرفك، أول مرة عرفت في هذه الأيام بعد هذه منشوراتك. اتق الله. هذه الجماعة كفروني، هذه الجماعة من زمان، وهذه المشاكل بعد هذه المشاكل كتبوا كتاب وهذه الأشياء، وأنت من هنا تتهم بهذه الأشياء. اتق الله، أو خلي بيني وبينك شيخ عبد الله الخليفي، افتح مجموعة أنا وأنت عبد الله الخليفي، ندخل وأنا أقول عقيدتي وأنت تقول عقيدتك، وأنا أبين عقيدتي وأنت تبين عقيدتك في أصول الدين ومعلوم من الدين بالضرورة، وفي باب الجماعات وهذه الاختلافيات. اتق الله.